Кашель – это просто распространение инфекции на более большое расстояние, нежели мы просто дышим. Пока человек выделяет вирус или бактерии, соответственно, с кашлем это все будет более активно распространяться. Для вирусных инфекций мы считаем, вирусная инфекция – это большинство вот этих причин насморка, которыми болеют в том же самом детском саду и так далее, в офисе. В среднем это дней 5. Иногда меньше, иногда больше, но мы об этом не узнаем. То есть обычно спустя 5 дней уже все разрешают выходить. Мне жалко родителей тех детей, которые долго всегда кашляют, потому что дети часто вынуждены сидеть дома по 3 недели, пока они кашляют, потому что их не берут в сад. При этом, естественно, они уже не заразные